Интересно прятаться в ванной кольцом. Добро пожаловать в мод-меню киберхакера. Приятной игры. Да, я первый раз скачал мод-меню. Не там. И сейчас будем с этим можно проходить. Объект. Меню камер. Камера есть. Отменить все. Главное меню. Меню предметов. Предмет. Так. Одно тогда надо делать. Я выбираю какую голову. Например, Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи. Ну что, ребят, погнали. Так. И теперь у нас есть подсказка. Коричневый ключ. Нужно поскорее найти выход. Так. У нас нема кода. Вроде бы надо, чтобы... Надо его запомнить, чтобы когда ты смотришь меню проходил когда-то, надо понимать код. Повесил. Так, ну что, ребят, нажимаю. И какую главу? Вторую. Так, например, я хочу себе взять ножницы. Например, ключ-карта. Взял ключ-карта. И сейчас можно... Так. И ключ. Вот. Тут все можно. Теперь мы можем ходить. За 3 минуты. Одна минута 39 секунд. Плохая концовка воспитает маньяка. Время прохождения 1 минута. Ну. Теперь можно главное продолжить. И она просто максимум вылетает. Да, она вылетает. Блин. Когда мы прошли концовочку, она сразу начинает вылетать. Спасибо. Я уже что я получил самое первое. Да, это маска клоуна. Это мод доступен на версии 0.417. Давайте начало союзное. Это не какой-то там. И смотрите. Причем у нас уже есть подсказки без рекламы. Мы можем с подсказками проходить так. Так. Опа. Выкатительный лайк. Так, самый лучший. Если еще раз если еще раз то же самое, то есть как капкан ударится 2 раза, он с вами победит. Здесь есть две функции бессмертия. Он вас так не убьет, и он вас не убьет, потому что... Там, камон, там ничего не мог, блядь. И... Так, смотрите. Мы сейчас должны свет включить, а вот так темно. Все, уходи. Уходи, давай. Уходи, блядь.
медленный. Ула! Белла, я тебя спасу! Ну не спасу. Ладно. Сейчас не то это. Сейчас нам нужно свет. Мы сейчас попробуем с подсказками пройти с метель. Так, последнюю главу третью. Так, код 217. 217. 217. Все, ребят, мы можем закрывать ящик. Как сильно мы пока ты из столовой. Чтобы, блядь, если я не выключу свет, мне этот, блядь, клоун, мне, блядь, подшкурится, блядь. Меня уебот. Блядь, вот зараза, блядь. Да это не я. Это ты. Как вы все понимаете, нет, ну так. Доклинский мод. Я свет буду выключить. Нет, я ошибся. А что ты? А. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. И что здесь не так? Давай. Включил свет. Бессмертие. Все. Все, спасибо, что дал мне отдохнуть. Бессмертие. Бля, он меня убил. Снайпер не убил. Да. Отмычка есть, как у всех. Так, что у нас тут? Ключ от этого ящика. Ключ. Да, это версия 417 было ключ. Да, ключом. А сейчас уже с маской. Надо открывать. Волосная так. Ну теперь у нас ключ. Я сразу забыл выключить. Пиздец. Так. Я его не делал. Ну ты сразу. Это попадется сохранить. Можно убежать так. Пока, маньяк. Пока. Вы спешали от меня, да? И улетает. И улетает. Я так и знал, что он заметит. А там Добро пожаловать в мод-меню киберхакера. Приятной игры. Ок. Так, я понял, что это было. В связи со сложившимися Ясно. Обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил. Бессмертие после спавна игрока. на улице. Ок. Все. Так, включаем бессмертие, чтобы мы видели, что свет должен быть чтобы был включен. А то если чтобы выключен был, а то не будет. Он не максимум подскурится. Это прекрасно. Ну сейчас мы
не попадаем в капкан. Капкан может быть в полном месте. Ура! Ура! Птичка. Лови птичку. Так, здесь кот не видно. Да, так, кот меняется, если коллеги. Во второй очереди меняется. Только рандомный и очень. Тут надо только запоминать. Да. Давай хоть. Ура! Ну хоть такую хоть. Подобрали ключ, не от говна. Так. Получается, если я на люк 2 раза наступил, мне вот хана было, мне была хана. Ну что, пошлите смотреть код. Так, код у нас 680. 680. 680. Мы пока не ошибаемся. 680. А сейчас мы не должны ошибиться. Вот залазы. Гаечный ключ. И когда мы закрываем дверь, мы просто идем. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто включил свет в кладовой? Вот залазы. Залазы. Не, наконец. Так и сам. А мы можем даже перед собакой. Собака. Да, будка есть и сама собака. Но по текстурке она хорошая. Ключ от ящика. Сейчас нам тот ключ попадется. Точно думаю. Ключ, да. Так, закрываем и обязательно что делаем? Ну что, блядь, смысл выключить, что закрыть? Дерьмо. Ура! Ура! Деревянная рукоятка. Пока без подсказок смотрим. Пока без подсказок. Когда доберемся до чемодана, да и путь. Нет, я ничего не... 11 сегодня 2 раза подряд не может сменить, потому что... Да, ну что, не могу. Я семёрку могу налить.
Вот люк, один люк. Два люка. Два люка есть. Деревянная рукоятка. И быстрее. Давайте такое побыстрее хотим, потому что не дай бог махана. Вот не можно. Так. Успеваем. А чего это включить? Чего? Я не знаю. А спаун тут и есть? Да. Ок. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Да, все нормально, чё? Все почиталось. Ну, давай. Так, теперь что нам нужно сделать? Темно. А чего? Это что такое? Понятно. Ой, блин. Добро пожаловать в мод-меню киберхакера. Киберхакера. Киберхакер. Ласка рваный сок для маньяка. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу, Так. Что нам нужно сначала сделать? Взять эту музыку. Телефон. нужно поскорее найти выход.
заново. Может, какой-то баг? И чё? Так, ребята, что я буду еще сегодня снимать? Увидите. Вы спросите, почему я в мозг? Сейчас узнаете. Сейчас узнаете. Сейчас узнаете, Лен. Сейчас узнаете, Лен. Там мое лицо. Вы спросите, идете на этот коллаж? Нет. Сейчас покажу. Настройки. Системные настройки. Так, приложение. И этот коллаж. Вам ничего не напоминает? Да, я скачал первую версию для этого коллаж. 1.7.4. Вот. Сейчас покажу. Сейчас зайду-ка. А то вы мне не верите. Ой, ну, смотрите. Город, домик, гаражи, 13. Да, 13 автомобилей, 12 гаражей. Ну, хоть какие-то тачки. И я чиню вот такой. Я делаю вот такой шлип. И я делаю вот что. Хорошую сосочку. Да. Кто со мной так хочет? Если ты хочешь, то да. Я сниму-ка. Ну, покажу обзор. Вы походу хотите. Будет вам. Видите. Это оказывается капля лед. Ой. Давайте это делаем. Это я пока тут делаю. Это же лага нема. Потом покажу версию. Половину. Кстати, у меня он зависает. Ничего. Так. Да, я сниму. Я пока хочу он куда делать. Так что давайте еще метель поиграем. Я не знаю, метель самая, ну, такая игра. Сама такая. Бывает такая, бывает не такая. Вот меню я первый раз спрашиваю. Сквад. Так. Редактор тестировщиков. Да, Топи. Да, я его знаю, что я смотрю как-то новые видосики. Как он проходит, там Гравы, там Юджин, там Эмили, Алан. Ну. Так, что у нас тут? На самом деле ничего. Ладно. Ставьте лайки, подписывайтесь, ставьте колокольчик. На с вами был Артем. Всем пока-пока.